Всем привет! Вы на канале Киммер, я его ведущий Громчевский Илья, и сегодня я расскажу вам то, чего не расскажут на уроках истории. Погнали! Этот выпуск будет состоять из нескольких частей, следующие две части выйдут позже, и сегодняшняя часть называется «Теория Большого Взрыва». И как многие из вас знают, и наверняка все, человечеству, точнее нашей планете, более 5 миллиардов лет. И неужели за все это время человечество дошло только до того, что мы сейчас имеем? Конечно, нет. Человечество зародилось в Африке, на континенте Африка, несколько миллиардов лет назад. Как полагают ученые, это произошло именно на континенте Африка. Но неужели за столько миллиардов лет мы дошли лишь до того, что мы имеем сейчас? То есть, не так уж сильно и развитое человечество сейчас. Также подумали ученые, и в связи с этим появилась теория Большого Взрыва. Что же она означает? Теория Большого Взрыва, соответственно, ничего не имеет со взрывом общего, кроме названия. Ученые предполагают, что несколько раз, один раз в несколько миллионов или в несколько сотен тысяч лет у планеты меняются полюса. Южные и северные меняются местами. Вот. Так предположили ученые, и, скорее всего, это одна из самых правильных гипотез, почему человечество дошло лишь до таких немногих результатов. Но чем же так страшно то, когда меняются полюса Земли? Когда они меняются, пропадает магнитное поле Земли, а значит, пропадает и вся защита. И когда меняются полюса Земли, то, соответственно, попадают к нам микробы из космоса, и появляются всякие мутации и прочие всякие болезни. Также, когда меняются полюса, меняют свое расположение океаны, то есть кто выживет при мутациях и разных вирусах, в случае обмена полюсов Земли, те погибнут от наводнения. Также будет очень жарко, потому что магнитное поле перестанет нас защищать от солнца, и те, кто переживут наводнение, скорее всего, погибнут. В связи с этим можно предположить, что когда-то давно, очень, несколько миллиардов лет назад, были другие цивилизации, то есть, возможно, люди, похожие на нас, либо другие какие-то умные цивилизации, разумные, которые добились, возможно, большего, чем мы, но все-таки при обмене полюсов Земли никто из них не выжил. И если такое действительно было, если какие-то цивилизации были уничтожены большим взрывом, точнее, обменом полюсов Земли, то, возможно, сохранились их какие-то технологии, или даже кто-то выжил, можно выжить, забравшись глубоко под землю, но, скорее всего, тоже это очень маловероятно. Но, в принципе, нам сейчас, нашей цивилизации, волноваться нечего. Во-первых, потому что, скорее всего, это произойдет очень не скоро, потому что сейчас известна история только на несколько тысяч лет назад, на 5-10 тысяч лет назад, а значит, перемен магнитных полюсов Земли был сравнительно недавно, буквально меньше миллиона лет назад. А значит, нам волноваться нечем. И, во-вторых, ученые, в принципе, придумали, как этому противостоять. Надо лишь поставить огромные, действительно гигантские магниты на обоих полюсах Земли, на северном и южном полюсах Земли поставить два огромных магнита, одновременно включить их, и тогда, когда меняются полюса Земли, эти магниты будут удерживать магнитное поле. И, соответственно, это магнитное поле, созданное с помощью искусственных магнитов, нас защитит. Но все-таки, сколько же раз человечество начинало все сначала? Абсолютно все, когда человечество вымирало, проходило несколько тысяч, возможно, несколько миллионов лет, и молекулы опять же собирались так, что появлялся человек. Сколько же раз? Ученые говорят, что примерно около сотни раз человечество начинало свой путь с самого начала. И нам известно пока только наш путь, который произошел несколько миллионов лет назад. В Африке начало существовать наше человечество в нашем понятии. А теперь о том, как определить, что полюса меняются. Во-первых, пчелы перестанут строить ровные соты. Как вы знаете, соты у пчел пятиугольником, да? Они начнут строить их совершенно по-другому, то есть в рандомном порядке. Далее будут огромные природные катаклизмы, как ураганы, бураны, смерчи и тому подобное, где таких аномалий никогда не было. Допустим, как в Беларуси никогда не было смерчей. При обмене полюсов может прийти смерч на территорию России или Беларуси. И это была первая часть моего рассказа. Вторая часть выйдет либо одновременно с этим выпуском, либо через несколько часов, чтобы вы сначала могли посмотреть этот.